Избавиться от кашля поможет алоэ и мед. Два этих натуральных продукта в сочетании дают отличный лечебный эффект, восполняют недостаток витаминов в организме, укрепляют иммунитет и ускоряют процесс выздоровления. И алоэ, и пчелиный мед содержат в своем составе массу полезных компонентов. Комнатное растение богато витамином С, дубильными веществами, минералами, такими как калий, марганец, бром, цинк и медь, ферментами, полисахаридами и прочими активно действующими веществами. Благодаря такому насыщенному составу, листочки столетника, так по-другому называется алоэ, обладают лечебными свойствами и используются для создания лекарственных средств. Алоэ оказывает антисептическое действие, уничтожает вредные болезнетворные бактерии, снимает воспаление, устраняет боли. Кроме этого, натуральный природный продукт укрепляет иммунитет, стимулирует выведение токсинов, успокаивает горло, раздраженное приступами кашля. Единственным минусом растения можно назвать его горьковатый вкус, который не всегда нравится взрослым и детям. Но этот недостаток можно легко исправить, добавив к алоэ небольшое количество вкусного и ароматного меда. Натуральный пчелиный мед – это не только сладкое, любимое многими лакомство, но и настоящее эффективное лекарство природного происхождения. В этом продукте пчеловодства содержится кальций, калий, железо, натрий, цинк, витамины группы В, каротин, фолиевая кислота, фруктоза, глюкоза и некоторые другие компоненты. Свежий и качественный мед дает антибактериальный и противовирусный эффект. Имеет иммуномоделирующее действие, помогает быстро справиться с респираторными болезнями, устранить боль и першение в горле, насморк и приступы кашля. В домашних условиях всегда можно приготовить следующее целебное средство. Необходимо соединить в равных пропорциях мед и свежевыжатый сок столетника. Компоненты нужно перемешать до однородного состояния. Готовое средство рекомендуется принимать по чайной ложечке трижды в сутки. Хранить лекарства домашнего изготовления разрешается в холодильнике, но не более 3 суток. Домашние лечебные средства на основе меда и алоэ помогут устранить кашель и справиться с простудными заболеваниями. Но готовить и использовать такие лекарства нужно строго по правилам. Перед применением натуральных растительных препаратов следует убедиться в отсутствии любых противопоказаний и обязательно проконсультироваться со своим лечащим врачом.